Очень много вещей в Ютубе нельзя называть своими именами. Друзья, все вы слышали, что сегодня было у нас в Днепре 40 уже постраждал их. В 10-12 объявили сирену. И через три минуты прилетела баллистическая баллистика из Таганрога. В общем, вот так вот идешь утром на работу, все хорошо, на позитиве и на тебе. Нельзя в Ютубе богато балакать. В ТикТоке можно все и даже матюкаться. А в Ютубе нельзя. Ни про плохое, ни про сигареты, ни про спиртные напитки. Как-то первый день зимы так начался. Очень жаль. Поманили нас уже этими мирными переговорами. Очень жаль, что люди сейчас погибают, страдают. Мирное население, и дети, в общем, и, и люди, и, и животные, и все. Друзья, в общем, много хотелось чего рассказать, но хай в ну так сегодня остается. Уже есть официальные там подтверждения, уже там и наш мэр Филатов выступал. А я хотела свое видео утром начать, что то начала фамилия Якуновича, ну вы поняли, мелькать. Этот вопрос обсудить. Хай буде так. Сьогодні очень дуже сильний вітер, причому в нашу сторону. Ой! Друзі, з понеділком у нас усіх, з зимою у нас усіх. Дай Боже, щоб вона така тепла була, як сьогодні. Хоч природа до нас добра. Хазяїва все одно дбають про своїх соботюлік. Оділи їх. От красавчик який. І от ще красавчик. Так, кто не знает, возле нас полиграф закрыт уже почти год. Такие же услуги предоставляет вот типография. Типография. Вот тут у подвальчику. График работы с 8 до 6 почти. Воскресенье выходный. Вот. От нас 100 метров. Что тут шее? стоматолог. Тут еще есть какая сейчас частная клиника. Цены очень дорого. УЗИ, УЗИ по-моему, 900 гривен. Илона говорила, щитовидной железы. Медэкспорт. Диагностичный центр. Ультразвук, эндокринолог, терапевт, гинеколог. IQ Lab. О, аналізи прямо рядом с моей работой. Супер. Хорошо, що голову підняла. Так, ми в колоніст за Американу. Доброго ранку, друзі. Ранок починається з кави. З кави з какави. У нас тут потолки 3 метра, треба снять показания. Так, с подстраховка. Сейчас за это туда треба запертися. Друзья, чем всем еще раз с неделей у вас. В смысле с неделей? С понедельком. С, с новой на рабочей неделей. С первым днем зимы. 1 декабря. Все показания счетчика передали. Я, например, не передала. На работе тут только что лазила. У нас тут такие потолки высокие. 3 метра, еле залезла на вот этой стремянке. Так, хочу показать. Нашла дома, мама вязала варежки. Туда пойдут, туда пойдут нашим хлопцам. Никто в них и не ходил ни одного дня. Шерстяные тоже. Так, что я купила в Авроре? Паста 24 гривны, Да, да. А в АТБ она стоит 64,29. Мыть руки попросили. Клей. Патроны для клеющего пистолета. Свой вчера мамке отвезла. Может к Новому году ж будем какие-то поделки делать. Мыло такое. 72% это в Авроре. 16 гривен сейчас. Я купила дегтярное. 22 гривни. Люблю его. И руки мыть и все. Я думаю, что оно намного Ах. Запах даже этот люблю. На выходных были у мамы. Ой, сейчас мама с Аней поехали в Приднепрос на УЗИ. Там кто-то написал, ребенку нужно молоко и мясо. Понятно, но у нее после вируса этого, как саки, обострилась поджелуд... поджелудочная. Посвалилась. И они вот это месяц на строгой диете сидели. Сейчас поедут на Тачага, УЗИ. Потом сказали, надо съесть и сметаны. Ну, чего-то жирного. И еще раз сделать УЗИ, посмотреть, как там это все реагирует. О, я хотела поехать через лекарню, а потом думаю, ну и приеду. А они вдруг как раз в, в кабинете будут там у врача. Так что, друзья, расскажут вон и сами. Я вам чуть-чуть показываю, тут закулисье нашей работы за лаштунками, да? Люди до нас приходят різні. Друзья, еще раз пользуюсь случаем. Приглашаю вас в наш салон. Я вчера по дороге домой, мне встретились три моих подписчицы, девчата. Ирочка, и Наталочка, и мама Людочка, тоже дочь Наташа, и мама Людмила, Людмила Александровна. Я вам передаю привет. Все люди, которые ко мне сами подходят, я же вас не знаю в лицо. Настолько приемные все, доброжелательные. Такие, ну, солнышки, солнышки. Но ну, иначе быть не может. И все, оказывается, ходят вот тут вокруг моей работы. А Леся Гончара 4. Номер телефона оставлю под видео. Запишитесь, позвоните, у кого есть время. Вы же бачите, до нас ходят абсолютно различные возрастные группы. Друзья, у нас здесь салон Клуб любителей здоровья. Раз, видите, и такой себе домашняя такая атмосфера сложилась. Ну, люди, которые объединены, ну, одним желанием, чтобы скорейшая война закончилась. Вы же бачите. Добрые, отзывчивые. И горожане, и люди, которые, к сожалению, лишились дома. Все тут у нас одна большая семья. Время пив Я в 8 часов утра вышла. В 8 я уже влезла в маршрутку. Это мне ехать 15 минут. Ну, в общем, борьба за существование, даже за листы в маршрутку. Ну, все доброе. Так, пока всем продуктивного дня, продуктивной рабочей недели. Продолжим. Не забудьте передать показания газа и воды. И света. Воду я очень редко передаю, а надо. 1 грудня. Здрасте, пожалуйста. что то так громко, сирена. И дождик пошел. Так, вот всю квиточку выставлю. Пусть на ней дождик капает травушка наша, травушка. Ох. Баллистика. Область червоная, блин, да? Три минуты прячемся, еще три минуты. Где-то очень близко. Баллистика была, все. все Взрыв. Все. После взрыва все на стрессе. Пострадавшие есть. Я иду в булочник. Мне так и кушать захотелось. Иду, если будет сейчас венская булочка, куплю. Булочка, чтобы... <свят> Полупустые витрины в булочнике тоже отключают свет, чем ничего не на А девочки наши еще. Это для госпиталя, наверное. Зубні пасти. Зубні пасти. Що тут? Плюшки гігієнічні. Це угу. простині. Теж якісь речі. Кажу, тут бо це до да, післязавтра буде. Нічого нема съдобного. Да, не шоп... салфетки, все нужне, крім мила. Це Віра Григорівна з Оксаною, блін, дівчата, носки. Вот от молодці. От і лом, засунь, пожалуйста. Ось то ще якісь спортивні. Угу. Так. Тіпли стони.